Ого, спасибо. А это в честь чего? Годовщина? Ой, я и забыла. Отмечать? Да не, забей. Зачем на эти рестораны тратиться? Цветы забыла заказать. Ой, ладно, это пустая трата денег, они все равно завянут. Не переживай. М? Да не, я не грустная. Просто настроение такое. Ой, ладно, зачем я буду тебя грузить своими женскими проблемами? У меня просто ПМС, и я себя накручиваю. Не парься. Ты нашу фотку выкладываешь? Ну, малыш, счастье любит тишину. Зачем тебе эта показуха? Я бы не выкладывала.